Все. Я в походе первый раз, но очень давно хотела сходить, прямо с детства. Меня очень привлекала идея преодоления такого, но я все равно очень смутно понимала, что меня ждет. Вот. И в первый день одна из наших девочек, с которыми мы пошли, сказала мне, что что горы меняют людей. Вот. И я очень скептически отнеслась к этой фразе, ну, вроде как, типа, да, но как-то невозможно за 6 дней кардинально поменяться, я так думаю. Вот. Но в конце похода мое мнение по этому поводу изменилось. Вот, потому что действительно за каких-то там 6 дней совершенно меняется какое-то такое представление обо всем. И какими-то вообще другими категориями начинаешь мыслить и действительно меняешься, казалось бы. Вот. И мне очень понравилось в этом походе. Очень понравилось то, что люди, которых, по сути, ничего не связывает, кроме вот того, что они решили на 6 дней уйти в горы, они как-то находят общий язык, сближаются, становятся настоящей сплоченной командой, которая у нас вот получилась. Вот. И в результате преодолевают этот поход вместе, дружно. И себя преодолевают, да? Да, и себя, действительно. Вот, так что мне очень понравилось в этом походе, начиная от маршрута, заканчивая едой. Вот, спасибо большое нашему инструктору Сереже, таинственному, которому хочется довериться. Спасибо большое Олегу, который это все устроил. Вот, спасибо месту, спасибо людям. Спасибо вам.